Я сегодня поехала в город и решила заехать на квартиру. Каких-то грандиозных планов рабочих у меня не было. Все, что я сделала, это какая-то мелкая уборка, вынесла мусор, переставила какую-то мебель и вещи с одной комнаты в другую. Почти что разобрала стол, чтобы его вывести, потому что он большой и нигде не помещается там. Вывезли некоторое количество стульев, а вечером по счастливой случайности нашли нам диванчик и сразу же его забрали.